три места Писания. Вы его наизусть знаете. Но я, напоминая, для нашего размышления читаю такое Слово Божье. Первое место. Евангелие от Иоанна, пятая глава. И я думаю, что вы знаете, что написано. После всего был праздник иудейский, и пришел Иисус в Иерусалим. И там была купальня. И вот в этой купальне он подходит к человеку, и говорит Иисус, тут был человек, находящийся в болезни 38 лет. Иисус увидел его лежащего и узнал, что он лежит уже долгое время, говорит ему, хочешь ли быть здоров? И ответ человека, братья и сестры, больной отвечает ему, так, Господи, но нету человека. Нету человека. Знаете, братья и сестры, Вдумайтесь, в то слово, которое ответил этот человек. Он говорит так, Господи. Не просто так, дорогой мой. Так, ну, ну, пришелец, ну какой-то незнакомый. Я тебя не знаю. Но он говорит так, Господи. Называет Господом того, которого он увидел. А надежда на кого, братья и сестры? на человека. На человека стоит Господь, Господа называет Господом, а надежда на человека. На человека. О, как часто, братья и сестры, мы верующие люди, а надеемся на кого? На врача. Слышите, нет? На врача. А я вам могу сказать, я свидетель очень многих чудес Божьих. Если о ком-то говорить, мы, может быть, будем сомневаться, а я вам скажу, братья и сестры, я стою перед вами, а мои ноги не ходили. Мои ноги не ходили, я был парализован, то есть конкретно половина была отнята, и врачи, когда меня завезли согнутого в больницу, и врачи смотрели, и когда приходили такие старенькие люди меня проведать в больницу, и врач сказал, этот молодой человек в жизни своей больше ногами ходить не будет. А они сказали, а мы вымолим его у Бога. Аминь. Братья и сестры, а мы вымолим его у Бога. И они меня вымолили, и я стою сегодня в этом доме молитвы. Хвала Богу. Мы сегодня имеем того, который, который может это сделать. И вот, братья и сестры, Слово Божье говорит второе место Писания который я хочу прочитать, это есть записано. В Евангелие, то есть э, Марка, Евангелие Марка, и читаю Слово Господнее. Написано есть так. Первая глава, и читаю только один стих. Приходит к нему прокаженный и умоляя его, и падая пред ним на колени, говорит ему, если хочешь, можешь меня очистить. Слышите, братья и сестры? Если хочешь, можешь меня очистить. Если бы мы сегодня зашли в больницу к врачу, поликлинику, куда бы ни было, к врачу на прием, больные, проблемы имеем, и говорили ему, если ты хочешь, то ты меня уздоров. Как вы думаете, может, мы выставлены были за двери, правда? Нам сегодня надо приходить к врачу, и прежде чем о чем-то говорить, надо конверты ложить, деньги ложить и просить, ну помоги, ну сделай, ну выйди, ну дай лекарства. А этот прокаженный приходит до Христа и говорит, если ты хочешь, то ты можешь меня очистить. Братья и сестры, как вы скажете, он верил, что он может это сделать или нет? Он верил. Он верил, он знал, что он может его очистить. Он верил в эту, в эту силу, что он может это сделать, но он себя оценил, что он недостоин этого очищения. Оценил, как это все. Я приду и скажу очисти. За что? Я ничего сделать не сделал. Я абсолютно ничем не послужил ему. Я абсолютно ничего не делал. И вот тут, и он приходит и говорит, если ты хочешь, то ты можешь меня очистить. Братья и сестры, и ответ идет, хочу. Слышите? Слышите? Прокаженный человек. А ответ идет, хочу. Библия нам говорит, и простирает руку, касается прокаженного, и проказа сходит. Хвала вечному Богу. Мои дорогие, вы верите, что сегодня Он хочет это сделать или нет? Веришь ли сегодня тому, что Он хочет это сделать для тебя, слышите? Для меня. Он хочет для нас сделать это и в первую очередь Он хочет, братья и сестры, чтобы мы, осознавая наше положение, пришли к Нему и сказали, очись меня от чего? От греха. От греха. Мы сегодня никто не можем похвалиться, я не грешу. Я святой, стопроцентно. Я никогда не... И мысли у меня, и дела мои, они полностью совершенны. Братья и сестры, и мы сегодня этого сделать не можем. Но приходит юноша. Третье место Писания. Это есть записано. И оно говорит нам таковыми словами. Евангелие Матфея. И Слово Божие говорит нам так. Иисус сказал ему, если хочешь быть совершенным, если ты хочешь быть совершенным, надо что-то сделать. Мои дорогие, он ему сказал, иди, продай имение, раздай нищим. Мои дорогие братья и сестры, а мы скажем, а у нас имения нету. Ну нет у нас этого имения, ну нет у нас того богатства, что я могу раздавать? Так что, нам ничего не надо делать? Как вы думаете, нам ничего не надо делать? Мои братья и сестры, я вам скажу, что задали такой вопрос. Вопрос люди задали, Мужи братья, а что нам надо делать? И он ответил: Покайтесь. Аминь. Покайтесь, и докрестится каждый из вас во имя Иисуса Христа и получите говорю, и получите дар Святого Духа. Покайтесь, чтобы Бог просил. Мои дорогие, мы сегодня имеем такое служение. И брат сказал, может быть, кто-то здесь есть. Может быть, кто-то пришел на это место, слушает и думает, размышляет, но слово Господне говорит нам, хочешь ли быть совершенным? И вот на этот вопрос, на этот вопрос, 25 лет вы назад были в собрании и ходите сегодня в это служение, и задает вопрос, хочешь быть совершенным или нет. Вчера пришел в собрание. Сегодня первый раз пришел в собрание. Хочешь быть совершенным или нет? И этот вопрос нам надо ответить. И я сегодня стою перед вами, братья и сестры, и этот вопрос звучит мне. Мне звучит. И звучит для каждого. Хочешь ли быть совершенным? А меня и так, может быть, устраивает. Меня и так устраивает. Мне и так хорошо все. Я могу жить сегодня. У меня проблем таковых нету. Ну, бывает, у кого-то большие, может быть. А я не особо переживаю. У меня все укладывается. Семья у меня нормальна. Работа у меня нормальна. Все у меня идет хорошо. Но, братья и сестры, войти в небо надо быть совершенным. Аминь. Здесь на земле может быть и так, но небо, оно не есть такое которое сегодня мы представляем, может быть, себе. Библия говорит, что ничто нечистое и преданное мерзости туда не войдет. Не войдет! И поэтому нам сегодня нужно совершенство. И вот бывает, мы прикладываем усилия. И знаете, какое усилие прикладываем? Первое, идет хлебопреломление. А я сам себя осуждаю и говорю, я не достоин этот раз принимать хлебопреломление. Я не буду участвовать. Я в следующее буду участвовать. Братья и сестры, приходит следующее, а я еще стал каким? Худшим. Худшим. Прикладывал усилия. И вы знаете, как оно не есть. Мы на сегодняшний день должны разуметь, что совершенство и совершенным может сделать настолько Иисус Христос. Аминь. Ибо нет другого имени данного человеком, через которого можно было бы спасти только имя и Иисус Христос. И вот стоит вопрос. Праздник. Он стал на празднике. Последний день. И говорит, кто жаждет? Иди ко мне и пей. О, как много сегодня многих людей, если задать вопрос, имеете ли вы просьбу, нужду пред Богом в молитве, за исцеление. И многие люди поднимают руки и просят помолитесь. Братья и сестры, и это нормально, это нужно. Потому что человек живет на земле, ему нужна эта здоровье, сила. Но, мои дорогие, когда стоит вопрос, вопрос, а хочешь ли быть совершенным? И мои братья и сестры, и рук этих нету нету. Стоит. Вопрос сегодня. Я не знаю, у меня Бог положил это на сердце. Хочешь ли быть совершенным? Человек недостоин. Но он приходит и говорит, если ты хочешь, ты меня сделай совершенным. Я не могу сделаться совершенным. Я не могу оставить свои грехи. Я не могу оставить все то, что оно меня тянет. Я не могу. Я погряз в этом. Я хочу оставить. Я проповедую на христианском радио. Прямой эфир. Звонки поступают. И звонит человек. Пастор, помолитесь, пожалуйста. Меня болит очень желудок. Ну а какая причина? От чего? Ты заметил, от чего у тебя болит? Ну вы знаете, когда я выпью, и он мне болит, так перестань пить. Да и перестанет желудок болеть. Нет, пастор, я люблю выпивать, но вы помолите, чтобы он не болел. Братья и сестры, что люблю я сегодня? Что люблю я сегодня? Я хочу, чтобы оно не болело, но я не хочу оставить вот эту привычку. Я не хочу оставить вот эту жизнь. Братья и сестры, нам сегодня нужна полная свобода. И свобода от этого всего. И может ее дать только Христос. Аминь. Но только тогда, когда мы это осознаем. Знаете, второй звонит мне. Пастырь, я очень пью. Но я пью постоянно, я не могу, я не хочу пить, но у меня сил нету. Я постоянно пьяный, я постоянно, так сказать, в трудном этом положении. Помолитесь, чтобы я не пил. Он разговаривает со мной по телефону, то есть говорит, я слышу, и я уже слышу, что у него уже голос не такого, ну, трезвого человека. И я ему говорю, пожалуйста, если ты можешь еще подняться на ноги, если ты можешь идти, то поднимайся и иди в церковь. Приходи к нам в церковь, мы будем за тебя молиться. А если не можешь, не можешь уже идти, то я ему просто сказал: хоть на четвереньках, но и ползи в церковь. Но прежде, но прежде, когда ты начнешь это делать, убери бутылку из стола, убери ее. А он говорит, пастор, откуда вы видите, что у меня бутылка на столе стоит? Братья и сестры, мы хотим свободу, а бутылка пусть стоит. Нет. Нам надо убрать бутылку, а потом придет свобода от Христа. Аминь. Но когда мы ее не убираем, но когда мы ее оставляем, когда мы думаем, пусть она стоит, Братья и сестры, пусть таблетки будут в кармане, а ты меня исцели. А если чего-нибудь, то и таблетки помогут. Братья и сестры, Бог так не делает. Бог, если освобождает, то таблетки не нужны. Аминь. Вечному Ему слава. И мы сегодня стоим пред таким Богом. Стоим пред тем, который не только дает здоровье, он дает свободу. Он свободу дает и сдает спасение.